Здравствуйте, друзья! С вами доктор Болотова, и мы продолжаем серию рассказов о гомеопатических препаратах для терапии сухого кашля. И сегодня последний препарат, пятый. Арсеникум альбум. Как вы узнаете этот препарат? Кашель, приступы, ухудшение всегда около полуночи. Не всю ночь, как у Дрозеры, смотрите предыдущее видео, а около полуночи. Это хорошее время для того, чтобы увидеть картину Арсеникум альбум. Кашель будет очень сильный, когда человек лежит, поэтому арсеникум, вернее, пациент, которому нужен арсеникум, садится, так ему получше. Кроме того, очень интересно, что кашель такой сильный, такой спазматический, такой тяжелый для пациента, что у пациента это состояние вызывает страх. Страх задохнуться, страх смерти. Это очень хороший плюсик в копилочку Арсеникум альбум. Узнавайте гомеопатические препараты по их ключевым симптомам и приходите учиться в школу гомеопатии Болотовой на начальный курс. Мы научим вас лечить острые заболевания эффективно. Вы узнаете больше о гомеопатических препаратах, вы научитесь выбирать их сами. Мы учим этому. Приходите, друзья, и будьте здоровы!